Я надеюсь очень сильно, что придет нормальная команда, которая вырежет этот опухоль киевский, э, европейская солидарность и удар раз и навсегда. Я считаю, что это опухоль, это между собой договорняк договорнях чистой воды, между э, европейским солидарностью э, и между э, ударом. Ви посмотрите, метро повністю транспорт возьміть повний. І до цього да. часу, під час тривоги, він зупиняється. Наскільки я знаю, Києві це єдине місто велике, яке до цього часу не відмінило. Послухайте, це постійно рвуться труби. Вот да. ви прийдеть, скажіть, що ви зробили Віталій Володимирович? А він скаже, я побудував парк Наталку. Вы что за Знаете, ну, ну мне просто не противно даже говорить и обсуждать. Я считаю, что это будет Ткаченко, это будет другой человек с другой фамилией. Или э, какой-то оппонент Виталий. Главное, чтобы он показал работу. Я считаю, любой, кто придет и покажет работу, я буду поддерживать любого.